Здравствуйте и добро пожаловать обратно на Hardwise Info. В этом уроке я покажу вам, как использовать кнопку питания для Google Assistant, Gemini или Bixby. Давайте начнем. Теперь это действительно просто все, что вам нужно сделать, это просто нажать и удерживать кнопку питания на мгновение. Итак, если я сделаю это сейчас, как вы видите, у меня это Google Ассистент. И если вы хотите узнать, как на самом деле изменить ассистента, на вашем телефоне Samsung, на другого, вы можете просто посмотреть «Мне все равно». Если вы хотите узнать, как на самом деле изменить Google Assistant, например, на Gemini или Bixby, вы можете посмотреть другие уроки на эту тему. Итак, если вы нашли этот урок полезным, пожалуйста, подумайте о том, чтобы поставить лайк и подписаться